Хатш, хатш, мотор. Распечатал. Ты можешь и не остановиться. Ага. Это хорошо выходит. Можно смотреть на три вещи На жизни. <laughs> на огонь, ага. воду и как кто-то работает. Да, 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 да. И кто-то чистит цибулю. У мене питання: як не збожеволяти в сучасному світі? У вас є чат GPT, можете задавати йому це питання. Mm. Він на все має відповіді. Так? Так. Тоді можна закривати? Так, да, лавочку прикриваємо. Як не збожеволювати? Ну, не робити, як ми робимо. От, знімаємо одночасно і чистимо цибулю. Треба щось одне робити в цей момент. Як осознано бути до цього причетним. В тебе дуже гарно виходить, тому треба додому забрати цибулі чисті. Чисті говорити. Угу. Бало, чисті балаки. Хто ж коли ти ще будеш чистити її? Ну, так да, як не в кадрі. Угу. Ну ти зараз робиш приятне з Так, да. Не збожеволіти. А від чого не збожеволіти? Я маю на увазі не збожеволіти від новин, від. Потоків інформації. Абстрагуватися від цього ну якось зовсім в тебе теж не вийде. Тому, може, це якийсь е, детокс робити собі там від. Е, може, детокс е, робити. Може детокс, так. Менш приділяти увагу цьому потіку. Тому що він без, безкінечний і але. Але він... реакція яка? Наша. Так, наша, тільки так. наша реакція на це. Так. От я, наприклад, як собі роблю, якщо ця новина мені потрібна, вона сама мене знайде. Да. І все. От це да. я для себе вибрала типу. Можна напрямок. і так зробити, можна і так. Ми ж відповідаємо за цю реакцію, як вона буде. Так, нам, тільки да, від делаю. нашої реакції. Лілія относиться всім як в сумасшедшому домі, одягаєш халат, і ти. Це теж да. варіант. І всі какета пацієнти сумасшедшого дому. Либо ти один із них пацієнтів, либо головний врач відноситься к ним спокійно. Ну, от так воно відбувається. Все, ти спокійно. Як ти можеш? Я маю на увазі, що це одна з точок зору. Це один, один з моментів того, як ми можемо себе бізопасіть. так. Да. можна і так конечно. Бо від цього залежить наше здоров'я, тому що коли ми починаємо емоціонувати, то мы уже вечеваем это а потом на физическом Я тебе відчували. скажу, больше носки начинают появляться или меньше пропадать. Поэтому по-любому надо состояние держать. Держишь состояние, носки на месте. Все. Так. Ясен закон. Тяжело это сделать. Тяжело это объяснить, может быть, когда ты это про сам делал, сам пробовал, а многие даже не понимают, о чем ты говоришь. Ну, надо, надо ловить себя на состояние, ловить, ловить, пробовать, делать, потому что мир, он, видишь, какой он, он прекрасен, он сумасшедший, он летит и мы ничего не можем, куда-то он, куда он летит, летит точно да. с большой скоростью. Мы не можем на, на все реагировать. Тебе не хватит внутреннего состояния, внутреннего ресурса, не хватит, да? И на вещи тебе полет усима? Может тебе нравится быть в тренде? Может ты хочешь э, чтобы, быть в тренде? Ну, я разумею, не знаю. Тоди, на волне совсем миром? Тоди, тоди, бы что? Щоб. тоди, но майе бути якийсь сенс у цьому. Ну обязательно, щоби конечно. Щоби. Конечно, обязательно должен быть какой-то сенс, чтобы так просто не бегать со усема, так, потому что я не понимаю, куда они так. Я выбираю всегда... Может, надо с ними сбегать? Чтобы ну, посмотреть, они, они там правильно бегут, а может неправильно, может надо сказать им, что <laughs> они неправильно бегут, да? Или куда вы узнать, куда вы да бежите бі там, что вы там делаете там, для чего вы туда бежите? А может вы неправильно бежите? Вчитываться точно не буду. Всему свое время, возможно. Все возможно. Ну, на данном этапе точно. Ну, на данном этапе, возможно, да. Все куда-то бегут. Ускоряется внешняя среда, и люди все равно приходится им бежать. Быть в тренде, бежать. Ну, почему многие же там практики, все традиции учат быть в тишине, находиться, находиться в внутреннюю тишину и слышать себя внутри. Не опять же, ты можешь бежать, но если ты внутри Хладнокровная, как змея, и ты не реагируешь на обстоятельства, то, может быть, со всеми ты бежишь. Такая философия. Луковая. Вот как я теперь буду пить чай грязными руками? Сейчас. Вася нету, буду вместо него. Дубль два или три там. Мне застали руки помыть, чтобы вы чтобы знали, видео остановилось, я вам говорю правду. Поэтому будем рассказывать все постепенно, поэтапно. Так, три речи, которые помогают тебе держать твой стан в норме. Вот каждый день, который ты делаешь. Это обязательно утром гимнастика, йога, пять тибетских жемчужин, растяжка. Обязательно. Это гимнастика. А перша? да. Гимнастика. Это йога. Нехай не она будет... Да, как хочешь. Да. У, кого, у кого разное Даже да, если вы просто своя... там, минут 20-15 постоите с поднятыми руками, коры, там расставьте ногами в сторону солнца, просто просто постоите и помолчите, этого уже будет хорошо достаточно для того, чтобы сбалансировать ваше внутреннее состояние. Все. Сон. В наше время, в наших реалиях, в которых мы живем, это один из важных компонентов. Для меня это, наверное, второй чем первый, это сон, обязательно сон. 6 часов, 8 часов у кого-то. 4 часа кого-то 12 часов, я не знаю. Каждый. Но он должен быть глубокий сон. Не короткий рывками, чтобы поверхность, а вот именно глубокий сон, чтобы ты успел восстановиться. Это обязательно. І конечно, якщо це можливо, якщо давай, можливо, да, це да. підкреслимо, да. бо це іноді неможливо неможливо. Згодом да бо, якщо це неможливо, і це декілька днів поспіль, то потім це накаплюється, і я розумію. От я на себе відчуваю, що потім десь якийсь за тиждень один день я відчуваю, що все в мене відключка. Мені треба просто е, до, mm. добрати це це денним сном. Ми живемо про Бідом реаліях. Сон, обов'язково. Третья вещь это радоваться, вот радоваться и спокойно ко всему относиться, как говорили мои учителя, спасибо им, что Костя, хоть камни с неба будут падать, но ты должен внутреннее состояние свое держать, поэтому, но ну, это добивается скорее всего, что какими-то медитациями, тренировками. Ну про радость, я думаю, мы окремо еще поговорим. Да, радость это вообще отдельно. Видно, и радость сегодня, это тоже очень важно как, как это, там, спокойствие, только спокойствие, да? да поэтому, споки. Да. Споки, споки, да. что, для меня все важливо? Сон, гимнастика и внутренний стан. Радость. Радость, внутренний стан, радость, да. Ра, радоваться. Маленький ритуал, маленький секретик или я не знаю как вы угодно и маленькие там традиции или медитация секунда, секунды но вот оттуда вы можете почерпнуть по состояние там, радости которая у вас там Поможет выстоять в любой ситуации и не сметет с этим сумасшедшим, любимым нашим миром и вселенной. Такой. Поэтому надо его любить. У нас одна мир, вселенная, жизнь. Поэтому благодарим вас. Спасибо. Ратишь, я тебе заварила то тому все уже ради. Все завжды ради. Дякую.